8 марта, 8 марта, попробуй, падла, только праздник не устрой. 8 марта, запомни, падла, ты должен выглядеть, как сказочный герой. Вот иду такой с парикмахерской, в куртке золотой, на прокат взятой, в брюках трендовых, секонд-хендовых, гладко выбритый, красивый, молодой. Никакая я больше не свинья, в принца для тебя превратился я. И для праздничного дня, и сегодня у меня вся тебе необходимая херня. 8 марта, 8 марта, попробуй, дрянь, теперь ты только рот раскрой. 8 марта, 8 марта, встречай, идет тебе твой сказочный герой. Дверь ты отперла, сразу обмерла, в шоке замерла, как сомнамбула, платье сорвала, на меня пошла и в прихожей на полу меня взяла. А потом штаны на меня надев, прошептала ты: уходи, мой лев, сейчас придет моя свинья примитивная, и убьет она тебя, любовь моя.